Уничтожаем интернетовскую чушь про знак зодиака Телец. Поехали. Какой характер у Тельца? Знак зодиака характером не обладает. Знак зодиака — это просто символизм. Это определенный тип динамики, в том числе событийный. А люди, у которых Солнце в гороскопе находится в знаке зодиака Телец, да, у них есть какой-то характер. Ну, да ладно, что здесь пишут? Тельцы обладают сильной волей и решимостью. Ну, это реально бред. Потому что если про абсолютный символизм Тельца говорить, то там в первую очередь это упорство, стабильность, терпение, выдержка какая-то. Но точно не сильная воля и решимость. Это про Солнце в гороскопе, про Марс в гороскопе. Но если Солнце еще ладно, но Солнце в Тельце, но не про волю это про то, что человек действительно может на долгосрок куда-то двигаться. А решимость вообще это Марс, и он может в каком угодно знаке находиться. Кто главный враг Тельца? Рак. Чё за бред вообще? Рак разве может быть вообще хоть чьим-то врагом? Ну, полная чушь, потому что это похожие немножечко между собой два женских знака. Телец про накопление, удовольствие, комфорт какой-то, а рак про безопасность, сохранение, уют, эмпатию. И да, начнем с того, что Луна управитель рака в Тельце в экзальтации. Чё за бред вообще? Какие минусы у знака зодиака Телец? Ну, первое и главное — это инертность и упрямство. Что здесь пишет? Упрямство, поддаться своим желаниям. Ну, управитель Венера, да, то есть желания, они действительно доминируют в этом знаке. Вот хотения, какие-то ситуативные, тяга к удовольствиям, не любят торопиться, могут затаить обиду. Ну, дальше это уже все характеристики конкретных людей, это к знаку не имеет отношения. Какой характер у майских тельцов? Ну, это чушь тоже очередная. Характер может отличаться у людей, которые с разницей в 10 минут родились. Какой там майский телец? О чем вы вообще? Какое слабое место у Тельца? Вот это я обожаю, как в прошлый раз овнам приписали там голову. Здесь есть слабые места, шея и горло. То есть тупо взяли вот эту проекцию знаков зодиака на тело человека. Она известна, в медицинской астрологии используется часто, особенно когда подбирается элекция на дату операции, чтобы Луна не попала в ту или иную зону. Слабое место может быть любым у человека с Солнцем в знаке зодиака Телец. И непосредственно к человеку конкретному это отношение может вообще никакого не иметь. Почему, например, у Овна, опять же, в той логике, написали голова? Если уж так идти, тогда не вся голова, а от верхней челюсти до макушки, а у Тельца от нижней челюсти до шеи и горла включительно. То есть, ну, говорите тогда уже полностью. Вот опять же, люди потом это читают и этот бред запоминают. От чего умрет Телец? Что за бредятина? Вообще-то даже комментировать не буду. Что бесит Тельца? Упрямство и медлительность. Тоже очередная чушь, потому что Телец сам больше склонен к медлительности и упрямству. Я думаю, что Тельца будет в первую очередь бесить то, если ему кто-то деньги не отдал. Но это я шучу. Ладно, это будет вкратце первая часть. Оставайтесь с нами.